имела 105 орудий. А в конце 18 века сложилась следующая ситуация. Крым уже полностью принадлежал России. На море же безраздельно властвовала Османская империя. И тогда по указу императрицы Екатерины Крым была послана инженерная экспедиция под командованием графа Суворова для поиска базы стоянки для будущего Черноморского флота. Исследуя побережье Крыма, эта экспедиция была обнаружена Ахтиарская бухта, ныне Севастопольская, где мы с вами сейчас и находимся. Были произведены замеры глубин, степень защищенности от ветров, и императрице тотчас же было послано сообщение о том, что такая база-стоянка найдена. Началась постройка укреплений, был построен домик адмиралу Маккензи, часовня, пристань для приема кораблей и кузница для их ремонта. И в 1783 году, 13 мая, 11 кораблей Азовской эскадры под командованием адмирала Клокачева вошли в Севастопольскую бухту. А через год, в 1784 году, 14 июня, императрица Екатерина подписывает указ о присвоении базе стоянки статуса города и называет его Севастополем. Ну а мы с вами с правого борта подошли к первой визитной карточке. Перед вами памятник затопленным кораблям. Поставлен он был в 1905 году по проекту академика Адамсона к 50-летию Первой обороны Севастополя в честь кораблей эскадры, затопленных на Риге во время Крымской кампании 1854-56